Храп — это просто звук низкочастотный, который формируется при прохождении через верхние дыхательные пути. Почему у взрослых это происходит? Это все что угодно, начиная от каких-то анатомических особенностей строения верхних дыхательных путей, нейромышечных расстройств, лишний вес, неадекватные условия окружающей среды, когда очень сухой, например, или жаркий воздух. Есть еще отдельная большая тема, которая называется синдром обструктивного апноэ сна, и там храп может быть одним из симптомов.